Всем привет! Почему я делаю это видео? Ну, для начала, потому что относительно недавно, хотя на данный момент уже полгода, наверное, прошло, я приобрел для себя недорогой инструмент, специально предназначенный для зачистки коаксиальных кабелей. Безусловно, провода можно зачищать, как полстраны это делает, ножом. Обычным, либо таким, либо канцелярским. Причем зачищают ножом все подряд провода и кабели. Но я считаю, что это не совсем правильно. Мы живем в 21 веке. Это век технологий, кстати говоря. Есть куча инструментов, и он относительно недорогой. Ну, понятное дело, что есть дорогой, но есть и недорогой, хороший, качественный инструмент. Операции раньше тоже делались подручным инструментом, подручными средствами, но вряд ли вы будете бить себя в грудь, что не нужны все эти микроскопы, современное оборудование высокотехнологичное, роботы, современные инструменты, и будете продолжать лечить людей от пули в ноге какими-нибудь там настойками, танцами вокруг больного. Инструменты облегчают работу, увеличивают скорость и, что самое главное, они снижают человеческий фактор. То есть ошибку, которую может допустить профессионал, мастер, человек, который занимается той или иной отраслью, снизить эту ошибку, да, человеческий фактор. Все понимают, о чем идет речь, что это такое. Конечно, область хирургии не совсем сопоставима с тем, о чем идет речь, но суть от этого, в общем-то, не меняется. Сразу поясню, что рад был бы, если бы это было проплачено рекламой, но, увы, это не так. Я просто рассказываю, чем я пользуюсь, и делюсь какими-то наблюдениями и, возможно, какой-то информацией новой для вас, ну и для себя в том числе. Итак, про кабели немного теории. Все телевизионные, интернет, в общем, сигнальные коаксиальные кабели делятся по типу сердечника, материалу изоляции и материалу экранирования. Наиболее распространены в быту RG6 и RG59. Это обычный бытовой коаксиальный кабель. А вот RG11, например, это уже магистральный промышленный кабель, который способен передавать сигнал на расстояние до 600 метров. Вот, кстати, по поводу RG7 информации крайне мало. Удалось найти только немного информации на англоязычных сайтах, где говорится, что этот тип кабеля имеет характеристики такие, как низкие потери на высокой частоте для кабельного телевидения, спутникового телевидения и кабельных модемов. В России я практически не встречал эту маркировку кабеля. Тем не менее, вот на инструменте, который мы сегодня будем использовать, есть эта маркировка RG7. Ну да ладно, неважно. Все равно у нас самый распространенный это RG59 и RG6. Итак, раньше я для зачистки кабеля пользовался, не ножом, я пользовался вот таким вот универсальным стрипером от компании КВТ. Он и кабель ВВГ, и ПВС, и НЮМ, и провода, и даже коаксиальный кабель в принципе может зачистить. Но все же это полумера. Впоследствии для проводов для сборки щитов, собственно, чем я и занимаюсь, я взял вот такой вот специально предназначенный инструмент Weidmuller. Для кабеля НЮМ, для его зачистки такой, как вот этот Jacari. А для кабелей коаксиальных приобрел вот такой вот стрипер ProSkid CP505. Про него я давно уже снял даже обзор, но потом решил, что лучше сделать полноценный ролик с непосредственно зачисткой самого кабеля. Собственно, что я сейчас и делаю. Этот стрипер, помимо того, что с легкостью способен зачищать коаксиальный кабель, у него также есть несколько других функций. Это нож для снятия изоляции с круглых кабелей с регулировкой глубины реза, кабелерез, а также съемник изоляции с кабелей UTP, то есть витая пара. Стоит он всего 500-700 рублей, и я считаю, что каждый человек способен и может себе его позволить, даже если он делает ремонт исключительно для себя, а не занимается ремонтами. Сейчас я покажу, как все это работает, но прежде покажу еще один нюанс, который я сам долгое время не замечал. Для коаксиальных кабелей имеют специальные наконечники, да, вот такие вот гильзы, которые позволяют надеть эту гильзу на кабель и далее уже присоединить к сплиттеру уже обжатый кабель. Эти гильзы, они бывают разных диаметров под разные типы коаксиальных кабелей. Так вот, эти гильзы имеют внутри себя, то есть они состоят, грубо говоря, из самой гильзы и гайки, которая накручивается на сплиттер. Вот внутри они, как правило, не все, но как правило, имеют внутри резьбу, что позволяет с легкостью накрутить эту гильзу на сам кабель, и она надежно будет держаться на этом кабеле. Дальше я покажу, как все это делается. Итак, приступим.
Вот таким вот образом раньше я зачищал коаксиальный кабель с помощью универсального стрипера. Здесь, в общем-то, и длину, да, здесь есть ограничитель, но тем не менее все равно и длину необходимую проблематично выбрать, контролировать. Да и сам рез, в кавычках, так сказать, получается не самый удачный. Вот я сейчас покажу. Он просто, как, в общем-то, в любом другом кабеле, он просто зажимает и раздирает изоляцию. Вот она снимается, у нас остается оплетка, ну и дальше мы срезаем здесь лишнее. Ну, получается, ну, не совсем, на мой взгляд, правильно. Хотя, тем не менее, им можно работать. А теперь покажу, как это делается зелененьким проскитом. Здесь все очень просто. Здесь, во-первых, матрица, как я и говорил выше, позволяет RG711 магистральный обжимать, снимать изоляцию, и стандартный 59 и RG6. Все очень просто. Берем кабель, берем стрипер, кладем кабель за подлицо со специальным выступом у этой матрицы, зажимаем, делаем 2-3 прокрута вокруг и просто снимаем. И вот у нас получается идеальный красивый рез. Все как надо сделано. Далее мы эту экранирующую оплетку, которая у нас идет внутри самого кабеля, аккуратно по стандартам загибаем ее обратно на кабель. И сделать это нужно таким образом, чтобы экран не касался самой сигнальной жилы центральной. Дальше берем гильзу, подходящую по диаметру. Вот она у нас подходит по диаметру. Внутри у нас резьба. Надеваем и накручиваем, как я ранее говорил, на сам кабель. Таким образом, чтобы внутренняя пластиковая часть у нас касалась самой гильзы, и центральный сердечник у нас торчал наружу. Если у вас гильзы чуть больше, чем нужно, бывает и такое, когда кабель мы берем, ну, остался кабель, ну, в общем, не подобрали по размерам, к сожалению, у меня сейчас нету большего диаметра, у меня есть только меньшего. То есть бывает так, что гильзу пытаемся надеть, а она больше по диаметру, и там просто не накручивается. Берем изоленту, наматываем столько, сколько нужно, чтобы немного увеличить диаметр самого кабеля, и точно так же накручиваем гильзу на кабель. Вот если скрутить эту гильзу, видно, остаются на кабеле следы небольшие от самой резьбы. Ну, а далее берем сплиттер, который у нас установлен либо в слаботочном щите, либо где-то на потолке, неважно где. Вот он у нас сплиттер. Они, как правило, все стандартные, я имею в виду по резьбе. Так-то у них отличаются по частоте. Берем, вот он у нас находится где-нибудь. Берем кабель, вставляем. Вставляем в сплиттер, центральный жил внутрь, и накидную вот эту гайку мы просто накручиваем. Все, вот наше соединение. Оно готово. Все аккуратно, чисто, ничего лишнего не торчит за самой гильзой. Все аккуратно и надежно. Вот так все очень просто и быстро. Кажется, оно того стоит, чем мучиться с универсальным стрипером, но а тем более уж ножом. Но выбирать, конечно, вам. Ну вот как-то так. Ну и, конечно, не могу сказать о том, что я занимаюсь электропроектированием, точнее проектированием электрощитов для ваших домов и для квартир. Делаю вот такие вот красивые, современные и надежные щиты, чтобы они были удобны в эксплуатации, ну а самое главное, обеспечивали безопасность вашего дома. Так что если вы делаете или планируете делать ремонт в своей квартире или в доме, то welcome, как говорится. Спроектируем, закупим, соберем, промаркируем, сделаем этикетки, чтобы все было красиво, наглядно и понятно для вас электрощит. Посмотрите еще видео на канале, уверен, что найдете что-то для себя интересное по части ремонтов, щитов или инструментов. Подписывайтесь в группу ВКонтакте, там фотографии, обсуждения и прочее. Все, спасибо за внимание, берегите себя, своих близких и свою жизнь. До связи!